Здравствуйте! Четверг, 10 декабря на календаре в эфире «Поди» на телеканале ЛОД студии Юлия Бетемирова. Сегодня в выпуске. Сложно, но можно. Руководитель области Георгий Тука рассказал, как он борется с коррупцией. Переселенцев в дело. В Северодонецке открыли Центр развития бизнеса. Сейчас подробнее. В области нет ни одной организации, в которой не было бы выявлено фактов коррупции, заявил руководитель Луганщины Георгий Тука. Губернатор убежден, что действующий механизм освоения бюджета годами формировался именно так, чтобы давать возможность чиновникам красть. Как Тука собирается побороть коррупцию, смотрите в нашем следующем сюжете. Губернатор Луганщины Георгий Тука возмущен не только объемами, но и системой коррупционной цепи на всех уровнях. Ряд фактов уже выявила новая служба внутреннего аудита, которая проверяет расходы бюджета. На жаль, я мушу констатувати, не існую жодної организации установ, в якої б не виявлено по словам Туки, объемы хищений нередко превышают 30-40% выделенных средств. Начато больше сотни уголовных производств по коррупции. 18 из них уже расследованы и отправлены в суд. Сложная, конечно, эта задача, переубедить людей, служить честно. Требования у меня очень простые. Не брать взяток, не заниматься коррупцией и выполнять профессионально свои функциональные обязанности. По мнению Туки, одна из вечных черных дыр в бюджетах всех уровней – это автодор и ямочный ремонт. Чтобы побороть коррупцию в этой сфере, руководитель области намерен менять начальников и пристально контролировать их работу. Наталья Войнова, Илья Трофимов, Падии. Поддержать переселенцев предпринимателей в аграрном бизнесе и помочь фермерам, работающим вблизи линии разграничения. Вот главная задача восстановленного в Северодонецке Центра развития бизнеса Луганской области. Обратиться сюда могут и переселенцы, которые хотят начать свое дело с нуля, и те, чьи хозяйства понесли убытки в ходе АТО. Помогать собираются за зарубежные деньги, гранты, кредиты на развитие аграрного сектора Луганщины. Мы работаем со всеми грантодателями, да, и Международная организация по миграции будет проводить у нас тренинги, которые вот дают на самозанятость по 900 долларов. Через месяц начнет работать дорожная карта привлечения инвестиций, разработанная экспертами Украины и США. Три крупных иностранных компании уже согласились консультировать реформу судебной системы и прокуратуры, внедрить прозрачный план приватизации госпредприятий, упростить налоговую систему, отменить ненужные лицензии и разрешительные документы и многое другое. Об этом заявил министр экономического развития и торговли Украины Айварас Абрамавичус. Цитата. Задача – привлечь в нашу страну в следующем году 5 миллиардов долларов на реформы и борьбу с коррупцией. Конец цитаты. Министр также высказался за продление моратория на проверки бизнеса в 2016 году. Это не вся информация, подготовленная нашими корреспондентами. Далее в выпуске вы узнаете о таком. Соскочили с иглы. ЛНР больше не будет получать гуманитарку из России. Тепловозы на коленках. Чиновники-сепаратисты заставят разграбленный Луганск тепловоз работать без оборудования. Дешевле не бывает. Строительные кредиты селянам от региональной программы «Властный ДИМ». Оккупированные ровеньки остались без интернета и мобильной связи. Силовой кабель подорван неизвестными вчера, 9 декабря. Об этом сообщает Остров. Взрыв произошел во второй половине дня. Из четырех провайдеров, обеспечивающих в Ровеньках услуги интернет, работает только Укртелеком. С мобильной связью тоже проблемы передают местные жители. А в это время Россия решила больше не отправлять гумконвой самозваной ЛНР. Плотницкий заставляет собирать и ремонтировать тепловозы на коленках. А школьников в недогосударствах учат закону Божьему и поют с ними тюремные песни. Подробно об этом в нашем обзоре часы духовности и стенды православия на фоне музыки для зехов. В школах Луганской псевдореспублики все смешалось. Самозваные чиновники решили, что школьникам обязаны регулярно проводить часы духовности и рассказывать о церковных новостях. Для этого на уроки приглашают батюшек, создают стенды православия, где размещают духовное наставление. Об этом пишет Луганский радар. Одновременно с этим, после уроков православия детей принудительно собирают в те же актовые залы и заставляют слушать тюремную музыку. Российские исполнители шансона Инна Наговицына и Марат Гараев никак не закончат свой тур Луганской недореспубликой. Кроме того, что выступили в Краснолуческой колонии, они мучили своим творчеством местных жителей по клубам и спели для детей. Видимо, только хваленая русская духовность может соединить в себе иконы и песни об уголовниках. Белые КАМАЗы больше не приедут. И даже гимн в их честь не спасет. В псевдореспубликах решили экономить на бензине гуманитарки. Сепаратистское руководство перевело подконтрольные территории на режим жесткой экономии. Об этом пишет информатор. Такой режим означает, что уже с января горючая гуманитарная помощь будут выделяться только на нужды боевиков. Школы и социальные учреждения этого добра больше не увидят. А все потому, что Российская Федерация прекратит посылать гуманитарные конвои в незаконную республику с 2016 года. Главарь террористов Плотницкий заявил, что всем всего и на свои хватит, но в то же время запрещают выдавать топливо и гуманитарку соцучреждениям. Бюджета может быть на что-то да и хватит. А вот цены на гуманитарку на прилавках отжатых супермаркетов и заправок резко взлетят. Самозванная власть заставит разграбленный Луганск тепловоз работать без оборудования. После того, как Плотницкий уволил две с половиной тысячи работников тепловоза остальных скоропостижно отправили в бесплатные отпуска. За время простоя завод не пустовал. Там боевики развели бурную деятельность по демонтажу оборудования. Вынесли все, даже ограждения. После большого недовольства общественности псевдопрезидент решил сыграть в доброго и справедливого царя. Решил рабочих не сокращать, мол, пусть ремонтируют и производят тепловозы зубилами и напильниками на коленках. Об этом пишет депо Донбасс. Все техника и оборудование давно в России. Далее предприятию выставят штрафы за невыполнение заказов, зарплату все равно платить не будут, а в итоге все-таки уволят всех. Теперь уже официально. Архивы Луганской области будут доступны в электронном виде. Об этом сообщила директор государственного архива Луганской области Екатерина Безгинская. Документы 46 архивных учреждений будут оцифрованы и размещены в базе Госархива. Ею смогут пользоваться коллеги не только в Украине, но и за рубежом. А для обычных пользователей будут доступны справки онлайн. Це будет доступна, эта база, не только для работников архивных установ области, Для всіх архівних працівників всієї України і не тільки України стран і ближче далеко зарубіжжя, а також для всіх користувачів, яким необхідно працювати з цією базою, базою даних. Кредит під 10% а многодетним семьям розсрочка. Как работает регіональна програма власника, узнавала в Сватова Юлия Тинеєва. Строительство дома, утепление фасада, замена окон и крыш – все это жители Луганской области могут позволить себе с программой «Властный ДИМ», которую реализует коммунальное предприятие «Луганский областной фонд поддержки индивидуального жилищного строительства на селе». Эта программа дает государственные долгосрочные льготные кредиты на ремонт и строительство. Срок кредитования до 20 лет. Процентная ставка 10%. Для многодетных семей отдельные преимущества. Для семей, у которых трое более несовершеннолетних детей, кредиты выдаются беспроцентные, то есть отдается только сумма кредита. Если человек взял, к примеру, 50 тысяч гривен, он отдает в, в течение 20 лет эти 50 тысяч рин без всяких начислений процентов. В Свадовском районе больше ста заемщиков получили кредиты. Деньги на кредитование выделяют областные и районные администрации. В этом году по программе выделено с районного бюджета по софинансированию 128,8 тысяч гривен. По этой программе больше 100 за застройщика в этом году получили льготные кредиты. Сватовчанка Оксана Малинок на кредит не надеялась из-за низких доходов, но очень обрадовалась, когда его получила. Она утеплила дом и поменяла окна. Говорит, всем довольна. Дом был очень-очень старый. Еще и окна такие были, что можно гвоздиком проткнуть, да ветер гуляв. А теперь у нас теплота замечательно. Ребенок даже ходит босиком без носочков. Программа строительства на селе работает с 1997 -го года. Для получения кредита достаточно собрать ходатайство местных сельских голов, составить смету и обратиться в областной фонд. Займ могут взять как пенсионеры, так и молодежь. Юлия Тинеева, Вадим Цветков, Падии. И в продолжении выпуска новости зарубежья. В России 8 декабря прошел Московский экономический форум. Задумка форума была стандартная – восхвалять могучую российскую экономику. Но бизнесмены решили рассказать правду о катастрофическом положении дел в стране. Видео круглого стола появилось в интернете. Так, на секции по экономической безопасности Московского экономического форума в торгово-промышленной палате выступление предпринимателя Дмитрия Потапенко вызвало довольно серьезный скандал. В ходе своего выступления бизнесмен рассказал правду о российских реалиях. Оказалось, Обама и Украина в уничтожении экономики Российской Федерации не виноваты. Если отключить первую кнопку ТВ и изъять из нее ключевые четыре новости, то нам хохлы мешают, то нам еще кто-то не мешает, то и новостей не будет. Вот. А четыре нокаутирующих удара нанесены исключительно нашими экономическими властями. Это эмбарго преступное, которое введено конкретно под передел рынка конкретными, абсолютно присосавшимися к государственным чиновникам, компаниям привело к отсутствию конкуренции и росту цен. Это запретительные и запредельные ставки кредитования. Это нам не Обама их сделал. И о погоде на 11 декабря. В Луганской области малооблачно. Ветер преимущественно восточный 2-5 метров в секунду. Температура воздуха ночью минус 4-9 градусов, днем минус 1, плюс 4. В Северодонецке ночью минус 5-7 градусов, днем 2-4 градуса тепла. В Луганске температура ночью минус 5-7 градусов, днем 2-4 градуса тепла. На этом все. Самая свежая информация о событиях в Луганской области на сайте Lotal.ua и в новостях Радио Пульс. Обязательно встретимся на нашем канале. Я желаю вам только хороших новостей.